Я собрал этот брифинг для того, чтобы проинформировать, что в настоящий момент самая горячая обстановка остается в четырех окружных избирательных комиссиях Луганской области. В этих избирательных комиссиях происходили последние дни смены руководителей данных окружных избирательных комиссий, происходили попытки саботажа работы данных избирательных комиссий. Министр внутренних дел Арсен Аваков поручил начальнику департамента работы добровольческих батальонов Виктору Асичалову и начальнику областной луганской милиции Анатолию Науменко держать под личным контролем ситуацию с законностью подсчета голосов в данных избирательных комиссиях с целью того, чтобы не допустить нарушения закона и не допустить того, чтобы более 100 тысяч голосов избирателей не были учтены. Проблемными у нас остаются на сегодняшний день окружная комиссия 113 это город Сватово, 112-я избирательная комиссия, рубежная, 114-я избирательная окружная комиссия, город Беловодск. Это те комиссии, по которым до сих пор не проходит в полной мере нормальная работа по подсчетам голосов избирателей. Членам избирательных комиссий разъяснено о том, что в случае, если они будут умышленно уклоняться от выполнения своих обязанностей, то их действия подпадают под статью Уголовного кодекса, а именно статья 157, препятствие осуществления избирательных прав граждан, потому что лица, которые определены, членами избирательных комиссий принесли присягу на верность украинскому народу, они обязаны выполнять свои обяз... обязанности четко в соответствии с законом и проводить подсчеты голосов избирателей, не прекращая данную работу, и проводить это четко, для того, чтобы установить законные результаты голосования. Вчера была пресечена Центрозбирковой милицией попытка срыва работы 140-го избирательной комиссии, это Одесская область, там вдруг непонятно почему, и сейчас мы это устанавливаем почему, глава, замглавы и секретарь избирательной комиссии, также несколько членов комиссии просто пропали после подсчета 7% голосов Протоколов участковых избирательных комиссий. Они парализовали таким образом работу окружной избирательной комиссии номер 140. Сотни людей, которые всю ночь считали в участковых комиссиях бюллетни, приехали не могли сдать протоколы. И в милиции возбуждено уголовное дело по статье уголовного кода 157, часть 3. Это препятствование избирательному праву членами избирательных комиссий и должностными лицами. Напомню, что наказание после изменений, которые были внесены по предложению Министерства внутренних дел, от 3 до 7 лет лишения свободы. Поэтому мы предупреждаем всех нерадивых членов окружных избирательных комиссий о том, что они обязаны выполнять свои обязанности, несмотря на то, кто их предложил и кто им указывает, что делать. Они должны следовать закону и выполнять закон. По 140 избирательной комиссии вчера Центр избирком оперативно сменил руководство данной комиссии и там уже завершается подсчет голосов. В целом, по Украине выборы прошли законно. Могу также отметить, что сегодня Суд принял решение взять под стражу первого, можно сказать, не знаю, за всю ли историю Украины, но первого из этих выборах нарушителя. Это лицо обвиняется по статье 160 Подкуп, организация массового подкупа избирателей. Это гражданин житель Черкас. Он организовал группу из 43 бывших судимых наркоманов, жителей Черкас, вез их организованной группой на автобусе в Одесскую область, для того, чтобы они там голосовали под крепительным талоном. Этот автобус был остановлен, в том числе там были найдены наркотические средства, и данные граждане, которых везли в Одесскую область, дали показания о том, что им заплатили от 500 до 1000 гривен за то, чтобы они приняли участие в выборах в Одесской области под крепительным талоном и проголосовали за одного из кандидатов. Могу сказать также, что министр внутренних дел Арсеном Аваковым поставлена задача все уголовные правонарушения, которые были зафиксированы на этих выборах, доводить до конца, проводить следствия, доводить их до суда. Общество будет знать о всех фактах, как расследуются те или иные случаи уголовных правонарушений. Благодаря геоинформационной системе выборы 2014, которая размещена на нашем сайте, в которой зафиксированы все случаи, которые попали в поле зрения правоохранительных органов. В целом еще раз хочу сказать, что эти выборы прошли по сравнению с выборами 2012 года в совершенно другой обстановке. Они прошли демократически, без давления, без каких-то особо грубых нарушений, кроме тех случаев, когда есть затягивание или срыв работы некоторых окружных комиссий. Мы проводим свой анализ и видим, что все случаи, когда затягивается подсчет голосов или были попытки срыва работы окружных избирательных комиссий, связаны с влиянием мажоритарных кандидатов, которые борются за победу в этих округах и которые, будем говорить прямо, договаривались с теми или иными партийными организациями на то, чтобы вставлять своих членов окружных комиссий. Мы видим, что мажоритарные выборы должны отойти в прошлое. Мы очень надеемся, что... Верховная Рада примет адекватное решение, и будущие выборы уже будут проходить без э, мажоритарных кандидатов, поскольку это вредит демократии, это превращает выборы в скобку голосов, это превращает в гонку за тем, у кого есть какие члены избирательных комиссий, у кого их нет и так далее. Поэтому будем предлагать в будущем проводить выборы только на пропорциональной основе, по открытым спискам или уже так. Спасибо за внимание, прошу вопрос.